Две, как бы я услышала хотела бы две стороны. И регулятор, это государственный орган, и участников рынка. Мне бы очень хотелось, чтобы результатом этого совещания стало, чтобы вы нашли паритет. А? Потому что когда у нас есть борьба, мы всегда теряем. Вы в деньгах, мы во времени и в нервах, государственные чиновники, потому что паритет это всегда хорошо, когда мы находим взаимный интерес. Поэтому я бы хотела так бы, как бы высловить опыта, которые э, на сегодняшний момент э, вот четыре э, проблемы, которые к нам постоянно жалуются Первое, это э, что под, участники рынка э, говорят о э, сумнивном юридичном статусе держи конспекции, какие Я бы хотела, чтобы здесь мы провели полную юридическую основу. Если надо, государство приняло решение о создании. Если надо что-то узаконить и правильнее оформить, то как бы это вопрос нужно сделать, чтобы такие вопросы не возникали. По друге, доведены доведение, доведение злоупживания функций до упорения кишенковых державных предприятий и приватных структур и на дание экспертных сертификационных, информационных и дозвольных послуг на платной основе, что створяет приятливый для коррупции. Третье. Перебирання на себе повноважень інших органів державної влади, а саме Міністерства охорони здоров'я та Міністерства економіки, зокрема зублювання функцій в реєстрації лікарських засобів через регулювання цін. І четверте тотальна дискримінація суб'єктів через перевірки розміру штрихтів, шрифтів, шрифтів на упаковках. Ну і у нас була попередні е, е, провірка. соответствие внутренности упаковки. Ну, что для меня очень сложно. Ну, вот как бы э, результатом ваших жалоб, что это и на мне на уйти сегменты рынка, я бы хотела, чтобы мы как бы все это рассмотрели. Э, мы договаривались, э, здесь есть предложение ваше по выступлению, э, но мы, когда была первая на с господином Пасалом, мы договорились, что представители соответственно у меня были, да? Смотрите на меня, да? Вы договорились, что вы первая выступите. Я прошу вас на трибуну. Да. Я не Нет, ну вы тогда говорили об этом предприятии. Да, я прошу прощения. Нет, Пожалуйста, идите туда. Мы сегодня не спустились здесь есть наши работы. Вы договорились, есть, кто будет хотели, выступать, да? да? Вы Значит, у, у меня здесь дали предложение будет. Борис Даниевич и Инна Демченко, Юрий Савко, три. Еще я э, был